Здравствуйте, дорогие друзья! Ловите простой рецепт от кашля. Отзывы только положительные и от туберкулеза легких, и от пневмонии. Нам понадобится сок алоэ, мед, сливочное масло или гусиное и свиное внутреннее сало, 50 грамм какао. Хорошо тем, что ингредиенты все очень доступные. Только алоэ, конечно, не у всех растет на окошке, но можно спросить, у кого растет, или купить в аптеке. Бывает, сок алоэ продают отдельно в бутылочках. Нам понадобится всего 15 грамм сока. Алоэ, если у вас есть растение на окне, то предварительно его, конечно, нужно, чтобы оно, во-первых, было взрослое растение, срезать листики и промыть их, срезать иголочки. Перед этим очень хорошо подержать его в прохладном, холодном месте 7 дней, чтобы оно набрало целебную силу. И только после этого отжимать сок. Знаете, как я отжимаю сок? Очень просто. Я беру его, на половинке разрезаю, и даже просто кожицу снимаю, вот с него уже капает сок. Нам с вами нужно всего 15 грамм. Я думаю, нам даже хватит половины листочка. И вот так вот об край рюмки вот эту кожицу я... Вот, и сок стекает в рюмочку. Если немножко попадет мякоти, ничего страшного. Вот так. Вот он уже, смотрите, сколько набралось сока. И не надо его измельчать, не надо через мясорубку прокручивать. Это лишнее действие. Лишняя работа. Вот. Вот у меня сколько получилось. И нам хватит 15 грамм сока алоэ. 100 грамм масла. Мы, конечно, его растапливаем. Конечно, если у вас более серьезное заболевание, пневмония или туберкулез, то нужно взять будет внутреннее сало, либо гусиный жир. А мы берем сливочное масло. Оно, конечно, более вкусное и подойдет против кашля для детей и для взрослых. К нему, к сливочному растопленному маслу, мы добавляем 5 столовых ложек меда. Я взяла липовый мед. 100 грамм это как раз 5 столовых ложек. Вот такая вкусная смесь у нас получилась. Сюда мы добавляем наше алоэ. Перемешиваем. И добавляем какао. 50 грамм. 50 грамм какао это 3 столовые ложки и еще 1/3 ложки. Я беру обычное какао, которое продают в магазине. Естественно. Так, 3 столовые ложки. Без горки. 1. 50 грамм нам нужно. 2. 3. Вот так, шоколадная смесь. И 1/3. Все это хорошенько мы перемешиваем. Горький алоэ здесь, конечно, совсем не будет заметен. Вы подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить новые свежие видео. Так, вот такая вкусная смесь получилась. Как раз у меня сейчас все дети кашляют. И вот они это и попринимают. Хотела сказать, что рецепты с алоэ нужно принимать с осторожностью, так как не разрешается его применять после 7 часов вечера, в том плане, что он может вызвать бессонницу. Алоэ еще вызывает прилив крови к органам малого таза, и поэтому его с осторожностью нужно применять при геморрое и при беременности, и при сердечно-сосудистых заболеваниях. Гипертония, повышенное давление не рекомендуется. Детям
желательно после 3 лет. Наше вкусное лекарство готово. Просто вкусное и полезное. Замечательно. Я думаю, дети будут просто в восторге от такого лекарства, от кашля. Эту смесь нужно принимать по столовой ложке, запивая горячим молоком. Лекарство превратилось в вот такую вот шоколадную массу. И ее мы можем даже намазать на булочку, и ребенок съест и не заметит, что это какое-то лекарственное у вас такое средство. И будет выздоравливать незаметно для него. Горячим, если молочком еще запьет, то совсем здорово. Шоколад на бутербродике. Ну-ка попробуй. Как тебе? Вкусно? Да. Отлично. А откуда? Я вчера сделала. Как это? Да, там какао, масло, мед. Угу. Я всегда будем. Всегда теперь такие будем кушать? Угу. Здорово. Вот с удовольствием Сережа кушает. Будьте здоровы и не болейте никогда.